Шаланды полные кефали, в Одессу Костя приводил. Настя, что с тобой? Да просто друзья попросили Костю поздравить с днем рождения. Ага. Шаланды полные кефали, в Одессу Костя привозил. И все бендюжники вставали, когда в таверну он входил. Синит море над бульваром, каштан над городом цветет. Наш Константин берет гитару и тихим голосом поет. Я вам не скажу за всю Одессу, вся Одесса очень велика. Но и молдаванка, и пересы обожают Костю моряка. Рыбачка Соня как-то в мае причалив к берегу баркас. Сказала: Костя, все вас знаю, а я так вижу первый раз. В ответ доставка света пачку, сказал ей Костя с холодком. Вы интересная чудачка, но дело, видите ли, в том. Наш Костя, кажется, влюбился, кричали грузчики в порту. Об этой новости неделю в порту кричали рыбаки. На свадьбу грузчики надели со страшным скрипом башмачки.